Поэзия Серика Кульмишкенова. Вторая книга. Обед под акациями. Столик дощатый слажен отцом, под хмелем пьянящим акацией. Вновь возвращаясь я в детство мальцом, туда, где пчелиные танцы. На столике том уснул лепесток, тихо качаясь под тенью. Над печкою летний сизый дымок, а снизу вдыхают сирени. Огромная бочка с теплой водой зовет окунуться и с криком, вынырнув, тронуть небо рукой в сияющих брызгах и бликах. Мама готовит на печке обед, отец поливает из шланга пышные грядки велосипед, играет со мной в переглядки. Уселась за столик неспешно, семейство хлеба разломив, улыбки и смех словно песни, душевный на сердце прилив. Шарманка. О чем тоскуешь ты, шарманка? О чем грустишь и плачешь ты? Прошлось ли по тебе испанка, все оплатив твои мечты? Быть может, босиком бродила среди развалин городов, и смерть вокруг тебя ходила, не слыша плача голосов. Быть может, ты была со всеми на площади Святого Марка, кляня проклятием это время, где на кострах бесилось пламя. И твой хозяин одноногий с утра тревожит твою душу, а день над Римом и под Богом над всеми снова в танце кружит. Точка. Она суха, категорична, эмоций в чувствах лишена, ей длится даже неприлично, уверена она мудра. Горда, что завершает споры, вносит завершением приговор. Непоколебимая опора, судья, коль где-то есть раздор. В нее не целясь попадают, не в бровь, а сразу в глаз. От боли точка не страдает, везде находит выход лаз. Бывает, шествует в начале, в конце, в составе многоточия, хоть как душа б не кричала, натура точки одинока, волчья. Порой идет на компромисс, эмоции раздувая пыл, собою заполняя серый низ, в вопросах кто где был. И в кличках восклицания «Ура! Виват! Так быть всегда!» И грусть навеки расставания, и бремя счастья — все она. Прореха. Неугомонный этот календарь, с годами все быстрее страницу лед. Дыханию звезд служить так скушен дар, а мне все меньше времени на ход. Музыка одиночества страшна, одна лишь нота, барабанный пульс. Монетка медная, с прорехою мощна, мне в ней хранить да утерять бы грусть. В сумме темно, а грусть не любит ночь. Ей страшно хоть с печалью бок о бок. Печаль все чаще в дом, как если б дочь отвлечь пыталась бы меня от этих строк. На ощупь сестрам бы пойти вдоль стен, на свет прорехи, словно на маяк, вдохнуть свободу и забыть про плен, и вздохнул бы облегченно так. Сентябричество. Есть некая странность сезона, таинственность до сентября.
как если стоишь у перрона и вдаль не пускаешь себя. Ты слышишь колесную притчу, словесную драму и боль, и сердцем противишься лично принять ту возникшую роль. Ты пьешь или куришь взатяжку, себя завивая в спираль, искусность ты ведаешь пряжи, тебя отделяющей вдаль. Аллилуйя! Под весенней, словно снег фатой, танцевала яблоня невеста. Воробьи пернатую гурьбой издразнились, тили-тили тесто. А жених высокий, юный клен, повинуясь вальсу Мендельсона, дарит всем галантный свой поклон, рассыпая кудри своей кроной. Пчел гудящих золотистый хор пел в оркестре синем поднебесье, облаков затейливый узор вместе с солнцем пел над садом песни. На цветочных шляпках в этот миг эльфы белокрылья качались, набежали млад и стар на пир, угощение было всем на зависть. Вот душистый аромат земли и амброзия улыбок ярких, разговоров теплых эликсир, сладость губ послаще вин из чарки. Словно круг за кругом на воде разлеталась радость по просторам. Мир танцует весь, рука в руке, счастлив мир огромный в эту пору. Февралиссимо. Положить, как вариант покласть. Возможны значимые нюансы, но различимые как любовь и страсть. Как утро и заря, как небо с небесами, как пустота и я за дверью вечерами. Как не весна зимой и даже возле мая, как сгибает снег пустой и белый, без черт лица. Движение души, страдание ветки, мгновение миг, как выстрел метки, не тает, не страдает, но в явном сне отчетливо, со стоном треска, вдруг в короткий миг ломает. Апрелиссимо. Весна задержалась. Точнее, ее задержали. Она же, нисколько не каясь, буянила и вырывалась. В сирени хмельной аромат, окутав двоих в униформе, и строгий на вид автомат, законы, уставы и нормы, наладив на собственный лад. Кудряшками яблони белой, срывая фуражки и мысли, что сыпались будто мурашки со спин и увесистых лысин. Весна разошлась, как торнадо, взором горящим сверкая в витринах и блесках помады, улыбками ловко играя, сводила с ума, опьяняла суровых доселе прохожих, и этого было ей мало, что даже казенные рожи, смущаясь, оделись в улыбки, разгладили пятна на хаке, и стала их стать странно зыбкой, да ласковой, словно собака. Свобода весне не мешала умчаться в неведомость далей, она же для тех и осталась, кто долго ее ожидали. Фаэтон. Дрогнув крыльями дверей, да под лунным светом, за квадригой лошадей и январским ветром, фаэтон в двух вензелях устремился к высям,
В прозе весь и весь в стихах и в кудрявых мыслях. Опечален водолей над графитной речкой, над пространством всех земель и красой наречий. Буква к букве, как янтарь, фразы ожерельем, виноват был тот январь, не сберег надежду. Оборвался вдруг курсив нотой ля минорной, а в церковном певчем хоре ангел подхватил мотив. Улетел волшебный гусь, обронив перо немой, прошептав: «Я к вам не вернусь», и продолжу слово. В память о той войне. В пыльном гуле солдатских сапог, в отпечатках ответы земли, от сельчан, от семьи, от войны и оттуда, где вечный восток. Подорожник поможет от ран, а кукушка на время смолчит. Завтра кто-то пойдет на таран, будет кто-то под Ржевом убит. А пока рядом с сердцем портрет той девчонкой из школы родной, мамой вышитый красный кисет и иконка на случай любой. Там Юин, как надкушенный плод, обещавший начало пути, тем парнем мой 17-й год, словно в поле душистом цветы. Будто клинья на запад пути, черным дымом закрыт небосвод. Сколько павших навеки ушли, знает вряд ли об этом Господь. А затем ослепительный май, кто остались, стремились домой. Мама милая, сына встречай, поседевший, но все же живой. Тень. Бессловесной женщиной вослед, за незнакомцем не таясь, скользит вдоль глиняных домов по улице в начале дня. Касаясь трещин головой и до земли не раз склоняясь, за путником, идущим вдаль, идет покорная она. Войдя в спасательную тень, ее отпустит поводырь, присев на камень, зачерпнет водоживительный глоток. Когда же ноги отдохнут, продолжить путь свой в дальний мир, она без слов с поводырем идет под солнцем на восток. А как стремительно она, при колыхании свечей, по закопченным стенам ввысь и вниз к ногам, как птицы крик. Она боится темноты, а ранний свет в щелях дверей ее отыщет без труда и силы даст ей солнце лик. Она не хочет быть рабой столбов, деревьев и колонн, как на цепи ходит вокруг статичных статуй, тошно ей. Другое дело человек, постичь весь мир стремится он, за ним бродить мечтает тень от первых до последних дней. «17 лет. Ты жадно ловишь кислород, не реже, чем кругом народ. Упругость крыльев за спиной, там впереди открытый свет. И ты доволен сам с собой, когда тебе 17 лет. Свидание первое весной тебя накроет с головой. О, воздух этих тонких чувств, его прекрасней в мире нет. Лишь сладкий жар любимых уст вечерних встреч живой сонет. До дыр зачитан Марсель Пруст, не для тебя давно прокруст. Корабль странствий за окном, кричишь ты радостно «Привет!» своими тем, с кем не знаком, когда тебе 17 лет. Но иногда твой крепкий лоб крошит запретов диких столб, как ураган или огонь, и ярче, ярче, ближе свет. В конце тоннеля счастлив ты в твои 17 юных лет. Среди планет наш хрупок мир,
Найдешь ли ты на все ответ? Зеленый свет, куда же плыть? В 17 лет, 17 лет. Бабье лето. Эта дама в крапинках разлук, примеряя на себя сезон, улыбается краями губ, с тишиной вздыхая в унисон. Ставит свой автограф рыжий клен на манжетах чистых сентября. Бабье лето, я в тебя влюблен, не гони сегодня ты меня. Терпкого попьем с тобой вина и узнаем яблок свежий вкус. Бабье лето, не твоя вина, что на сердце появилась грусть. Ты еще умеешь ведь любить, и на зависть многим молода. Бабье лето, надо дальше жить, осень жизни — это не беда. Мы согреем в танце день и ночь, время, отведенное судьбой. Бабье лето, может, ты не прочь, если не расстанусь я с тобой. Плач поэта. Все повторяется опять. Как снежный ком растут грехи. Сквозь строчек редких я распят. Увы, не пишутся стихи. Хоть плагиата горсть возьми и лоб морщинами в гармонь, не пишутся совсем стихи. Чернильниц поминальный стол. И в Болдино бывал, да с тростью аж бродил по пашне вдоль межи. Не помогает антураж, не пишутся стихи. На голове хоть кол тиши, и спи средь стен библиотек, о вечность, не идут стихи, совсем чужой мне этот век. Когда гаснет прыть. Когда воркуют за окном весна, когда рисуют карандаш в руках, когда целуют, чуть дрожит губа, когда ликуют сердце в небесах, когда блефуют, это подло так, когда бликует, ты прикрой глаза, когда бастуют, это грозный знак, когда стыкуют, это два конца, когда танцуют, видимо, романс, когда пируют, свадьба может быть, когда жируют, значит про запас, когда воруют, крыши нечем крыть, когда ругают, это же шантаж, когда глотают меньше 100 грамм, когда летают высший пилотаж, когда гадают, видно, ищут путь, когда чихают, значит наплевать, когда втыкают, могут ведь проткнуть, когда стреляют, могут в лоб попасть, когда флиртуют, может быть игра, когда фильтруют, удаляют грязь, когда спиртуют, чтоб сохранять, когда смакуют маленький экстаз, когда мигает, то горит маяк, когда легает лошадь, может быть, когда сияет, видимо, синяк, когда свисает, знать, угасла прыть. Странной женщине. Она уверена, как крайность, ворваться может среди ночи. В ее глазах, возможно, ярость, что душу рвет мою на клочья. Она быстра, сестра мгновения, легка, задумчива порой, сама как отрывок вселенной и увлеченная игрой. Со мной читает книги вместе, в театры ходит, в кино. Жена, любовница, невеста едины в образе одном, а без нее решить никак. Пора ли двигать на покой, кто рядом друг, а может враг, и поступить, как мне с тобой,
Она коварной может быть и соскользнуть на путь окальный, поможет мне проступки скрыть и притворяться благородным. О, мысль моя, как жить с тобой, тебе я благодарен часто, хочу тебя убить порой, но обрету ли этим счастье? Стать хотел бы вдруг. Стать хотел бы вдруг я игрушечной, шхуной, может быть, или лодочкой с белым парусом, чтоб играли мной руки чьи-нибудь и плескались в круг воды чистые. Я хотела бы быть куклой глупенькой, зайцем плюшевым, не мигаючи да на ту глядеть, кто баюкала б на руках меня и журила бы, да за что-нибудь. Даже рад бы стать просто кубиком, можно Рубика, чтоб вертелся я в тонких пальчиках, неподатливый до свершения, но такой потом завершенный весь. Не хотел бы лишь человеком я быть самим собой, чтоб играли с мной словно с куклою, а потом, устав, да оставили и пошли искать кубик Рубика. Текст читали Ерназаров Расул, Шахсана Елгонды.